нашу российскую глубинку, нашу российскую деревню. Сегодня наша замечательная село Сметанина. Вы, наверное, видели, когда ехали сюда на машине вдоль федеральной трассы, отъезжаешь от Вологды, написано Архангельск, там 800 километров, а потом 165 километров Сметанина идет. Это города, именно Сметанина, трассы находятся. Таким известным спортивным центром новогодним, и мы надеемся, что и в России. Я хочу пожелать вам успехов, ребята, победы, ну и берегите себя, самое главное, здоровья, здоровья, еще раз здоровья, успехов и победы. С праздником сегодня, ребята, с праздником. Очень хорошие слова, спасибо большое. Видите, спортсмены, как у нас здесь поприсутствовали даже. Поставлены лица. Меньше 5 минут у нас до старта остается. Ты тут стой, куда ты поехал? С мамой. Так, дорогие друзья, немножко технической информации. Можно открыть ленту, соединить ворота. По-другому никак. Просьба обратить внимание, что мы даем технический старт. Мы впервые на старт даем, то есть впереди у нас стоит машина, она будет двигаться со скоростью 12-15 км в час до выезда на дорогу Ломоносова. Там песочек, будьте аккуратны, машину никого нельзя обгонять. То есть машина едет, вы едете спокойно за ней, на дороге уже начинается марафон. Ну, всю информацию вы знаете, пункты питания, бачки увезены на 23-38 километр. За 10 километров можно попить, поесть. Будьте аккуратны, дорожное движение не ограничено, автомобильное движение не ограничено, поэтому двигаться в крайнем правом ряду. Будьте аккуратны. Еще хочу обратить внимание, что Зеленая гора в этом году, такой подъем, мы в этом году его решили не выкашивать, травы очень много, и если бы мы его выкосили, большая проблема была бы с сеном, потому что убрать там нереально просто. Но там все проезжаемо, я вчера проехал на машине 2 раза туда-сюда, в общем-то 2 колеи есть, можно ехать, но трава немножко была справа-слева. И на последних 10 километрах разметка в основном стрелками идет. Немного разметки лентами. А всего установлено у нас 134 стрелки. 30 секунд до старта. Да. Пять секунд до старта. Старт. Старт. Итак, поехали, ребята, у нас. Спокойненько размялись.